Самый ключевой навык, друзья, и первое, с чем мы встретились здесь, в Таиланде, это навык обходиться без слов. Да? Очень хорошо помогает язык, потому что если вы не проживали какие-то состояния без слов, какие-то взаимоотношения с людьми без слов, то вы не знаете, что такое жизнь. Это невозможно, да? Потому что жизнь начинается только тогда, когда мы можем без слов в состоянии глубокой тишины обходиться день, два, три, неделю, да, проживать вот эти очень качественные мгновения внутренней тишины и внешней. Мы, как всегда, едем по местам, где народу практически нет. Тут туристов буквально единицы, да, в отличие от Бангкока и прочего. Люблю я такие места. Поэтому с огромным приветом попробуйте вот хотя бы день-два просто помолчать, просто поосознавать, решить какие-то вопросы без слов. Это реально очень круто. Ну и, как обычно, очень много интересного из нашего путешествия. С любовью из Сукхотая, это на севере Таиланда, Сергей.